Внутри меня полная пустота. Внутри меня пустота неровная, и сквозь всю поперек стальные канаты запуталась в них, с собою прикована к доброй лисице злая собака. Внутри меня раздвоенные игрушки, ножи пластмассовые, железные баяны, бабушка готовящая, смерть на кухне и папа танцующий, немного пьяный. Внутри меня растет трава, в зарослях друзей колючие мыслишки. Я спрашиваю у них, а где моя голова? И они превращаются в шишки. Внутри меня нет у меня вообще. Там дядя какой-то, героический трус, просит у меня за что-то прощения, а я мальчик еще, я сам его боюсь. Внутри меня циничный по-доброму смех, плачут испорченные красотой девочки, они доедают животворящий грех и на душу впустую играют по мелочи. Внутри меня ладони сложены матери, как бы друг друга они обнимают. Они говорят, сынок, может, хватит, но верят всему и все понимают. Внутри меня стены, а на стенах надписи, но не слова нацарапаны. Образы тысячелетия, уставшей давности, завтрашней правды, реалии бодрости. Внутри меня полная пустота, в ней так тесно, она так прекрасна. Я говорю ей такие слова: без Бога, родная, в тебе мне ужасно. Без Бога, родная, в тебе мне ужасно. Боже, дай мне разуму душевный покой, принять то, что я не в силах изменить, мужество изменить то, что могу, и мудрость отличить одно от другого.